чтобы VPN-сервисы не использовались в целях поиска в интернете и получения доступа к экстремистским материалам. За 306, против 67. Те, кто, насмотревшись крайне радикальных экстремистских материалов, не выпустили свою агрессию наружу. И вот это все ваше запрет цензуры, оно помогает. План Б. Если что-то не получается, смотри план А. Отлично, что вы это все запрещаете, чтобы больше вы не жили за счет белорусов и россиян. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова. і Я надзвичайно рада вас вітає в ефірі YouTube каналу Курбанова Лайв. А це свіжий огляд російської антипропаганди. Сьогодні як і завжди ми поговоримо про те, що ж буде через 50 днів, коли добіжить кінця той ультиматум, який поставив Дональд Трамп. Бояться чи не бояться на Росії Трампа і Америки в цілому спойлер, звісно, так і що ще вони наговорили про нас із вами. Щоб бути в курсі, лишайтеся із нами. Не забувайте лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф і, звісно, ко. коментуйте, почути і побачене. Покажите, пожалуйста, результат. За 306, против 67. Потому что такое можно только за деньги делать. А Родину защищает бесплатно. Да, не Я подожду, пока тебя убьют. потом за тебя пойдут в Если да. Рода нашим, которые Америки да, ну, Когда ты попадешь на СВО, да, когда на нас попадет, когда, я это тебе Почему говорю, с сперва тебя. Что не... что не... да. Кто такие не... да. оборот. Оборот. Борешься, с такими подонками, как ты, будет бороться? Ты же борешься, ты как своей страны. Вот слышишь, ты же делаешь мы за деньги, как борешься. Конечно, за деньги. Это, конечно, это, делаете. Делаете. Но это подонок кончен. И вот этот, кто снимается, будет распространять это пособники пятой колонны, потому что вот это... Вы все друзья агента США, вы понимаете? вы, работаете... Мы, мы агенты России, чтобы вы знали. Вот, это позор России. Вот они позор России. Да, да, да. Мы позор России. Мы, Мы стоим флагами. Такой же позор, как те 27 миллионов, которые во время Великой Отечественной войны защитили нашу страну. Вот такие же. В день, значит, и вот это все ваше запрет цензура оно помогает да, врагам не народа нельзя, нельзя а, а вот надо поменять это. Я против, конечно, против этого закона. Я за то, чтобы поменять Конституцию. За то, чтобы поменять, чтобы банки стали национальными. Они принадлежали Америке МВФ. Мені здавалося, що в Росії заборонили вже все от, просто все. Навіть заборонили не погоджуватися із заборонами. Навіть подумки оскаржувати заборону заборонили, але тим не менше виявляється, що ні. Держдума розглянула законопроект, який вводить штрафи за пошук в інтернеті забороненої інформації. До забороненої інформації належить там да, буквально 6 чи шістдесят тисяч певних файлів. Я не пам'ятаю то точної суми, але досить велика кількість. Це якесь там про людей, які є інагентами, і не тільки про якусь інформацію про саму війну. Тож власне, як знати, що ти бодай щось із цих 60 тисяч шукаєш? Не ясно. Депутати попросили винести на окреме обговорення поправки, які стосуються запровадження штрафів за пошук цієї забороненої інформації, за передання доступу до номера телефону іншій людині та передання даних для входу в акаунт. Після обговорення депутати підтримали поправки, які забороняють передачу номерів після того, як член комітету з державного будівництва заявив, що за допомогою передачі даних скоюється злочини. Тобто, виходить, що в Росії росіян обклали з усіх сторін обмеженнями, хоча з іншого боку, самі законотворці в Росії не розуміють, і як же саме це має працювати. За это будут предусмотрены соответствующие санкции. Две статьи дополнительные появляются или должны появиться в КАПе. Первая 1352, которая будет наказывать владельца, разработчика VPN-системы за то, что они не взаимодействуют с Роскомнадзором в части запрещенных. Ну а второе 1353, это как раз та самая поправка, которая будет наказывать за поиск и подключение к экстремистским материалам как таковым, либо к экстремистским сетям, то есть Любой человек, который через VPN или без VPN выйдет, например, вот в Инстаграм, признанный, напомню, экстремистским сообществом, Facebook, то же самое, Twitter, либо. YouTube пока еще не попал, но я думаю, в ближайшее время тоже туда будет включен. Плюс э, те, кто случайно, либо специально, либо еще по какому-то причине коснулся 6 тысяч материалов, признанных экстремистским, это книги, это фильмы, это музыка, это еще там, причем это список регулярно пополняется, и я не думаю, что он так широко знаком нашим людям, вот все они будут подвергаться соответствующим штрафам. Поэтому, на мой взгляд, 40% наших граждан, официальная статистика, пользуются сегодня VPN. Записывать их сегодня во враги, ну, сразу 40% совершенно неправильно. Точно так же, как и наказывать их вот за подобные... Поправки направлены на то, чтобы VPN-сервисы не использовались в целях поиска в интернете и получения доступа к экстремистским материалам. При этом не к любым даже экстремистским материалам, а только к тем из них, которые включены в официальный перечень Минюста. Сейчас там находится там, чуть более 5000 таких материалов. 5300 или 5500, сейчас точную дату. 5600. Значит, только к ним. Что хочу сказать. Во-первых, в российском сегменте интернета даже если вы захотите найти эти материалы, без использования VPN-сервиса вы их не найдете случайно, потому что в российском сегменте интернета они достаточно надежно заблокированы, и вы к ним даже случайно доступ получить не можете. Вы, конечно, можете найти их случайно на каких-то иностранных ресурсах или путем использования VPN-сервисов так называемых. Конечно, вы случайно можете набречь в сети интернет на такой материал. Но законопроект устанавливает административную ответственность за целенаправленный поиск таких материалов. И не просто поиск, но и получение доступа. То есть, если вы где-то там, как говорится, загуглили, и вам в строке поиска... Этот материал вылез, но вы целенаправленно не стали заходить, не ознакомились с ним, никак его не использовали. Вы под эту статью не попадете. А, до речі, приїхала пояснювальна бригада. Щоправда, вона пояснює, що сама нічого не пояснює, і говорить про те, що, в принципі, всім цей законопроект чи закон не буде страшний, а буде страшний тільки для обережного кола людей, які вже не давно заходять на олівці. Я щось не зрозуміла. В Росії посадити можна буквально. За все для цього не треба додаткових законопроєктів, додаткових тілодвіженій. Просто береш і саджаєш. А тут все так складно і важко. Пошук і забороненої інформації в інтернеті. Здається, що обов'язково, як це нерідко буває в Російській Федерації, потім цей законопроект виявиться геть про інше і буде означати, що тепер і дихати росіяни теж не мають права. Телефоны лезть не будут. Вообще ни для кого ничего не поменяется. Законопроект создан для узкого круга лиц, которые уже, по сути, на карандаше у правоохранителей. Это те, кто намеренно, злонамеренно ищет экстремистский запрещенный контент, который таким признан по решению суда и находится в перечне Минюста, который ведется с 2006 года. Там сейчас порядка пяти с тысяч материалов. Даже если вы на них случайно наткнетесь или кто-то вам их показал, ничего вам за это не будет. Нужно доказать умысел поиска и использования этих материалов. Что касается иногентов, их интервью, материалов просто созданных даже экстремистскими организациями, то смотреть их можно, штрафов не будет. За использование VPN штрафов не будет, можно по-прежнему бродить просторы запрещенного Инстаграма и Фейсбука. Все по-прежнему. Этот закон для вашей безопасности, для того чтобы те, кто насмотревшись крайне радикальных экстремистских материалов, не выпустили свою агрессию наружу против вас. Же поэтому іменно е, таких людей будуть по рішенню суда предупреждать штрафами, наче якийсь анекдот, але у Путіна запитали про план Б чи є він для Росії та Білорусі. Білорусь вже не суверенна країна, да вона сама за себе не тягне. Ну у тому сенсі, що чи є якийсь план, у разі що робити, якщо посиляться ще більше санкцій, а тільки проголосували 18-й пакет, як одразу сказали, що сідають працювати за наступний. Путін каже, що є план А, де все прописано для розвитку економіки. Чуєте, так наче не спрацьовує, наче щось пішло не за планом. План Б, якщо щось не виходить, дивись, план А. Ху -ху, каже Путін. Тож мені цей підхід подобається. Ну в тому сенсі, що мені не подобалося, що не маючи плану, а просто будучи впевненим, що все вийде, розпочалась війна. Тепер сучас з цього Путін іде тими самими рейками. Але головне, щоб в цьому питанні він не спинявся. Не дуже хочеться, щоб крах Російської Федерації спинився на півшляху. Западные санкции в отношении России и Беларуси, которые в принципе привели к тому, что пришлось пересмотреть очень многие экономические связи. Но есть ли у союзного государства, у России и Беларуси план Б, в случае, если давление санкционное будет усиливаться, а скорее всего так и будет. Смотрите, по поводу э, плана Б, да, первый это план А. И, и там прописано, что и как мы должны делать для того, чтобы развивать наши отношения и наши экономики. Том, план Б. Если что-то не получается, смотри план А. У нас все получится. Даже нет никаких сомнений. У Білорусі свято нарешті, нарешті, коли фіни заборонили росіянам та білорусам купувати в себе у Фінляндії нерухомість, от тільки тепер Білорусь насправді і заживе. Пропагандисти білоруські вони не відрізняються від російських, тому намагаються жонглювати словом. Я вже не знаю наскільки в них це гарно виходить, але логіка така: дякуємо, дорогі фіни. Дякуємо європейці, будьте як фіни, зробіть так само. Забороніть все білорусам і росіянам купувати і вкладатися? Хай всі ці гроші йдуть в Білорусь і Російську Федерацію? Ну, тепер давайте подумаємо: якщо якісь бізнесмени мають гроші, і вони, перш за все, хочуть вкладатися не в Білорусь і не в Російську Федерацію, то чи впевнені ви, що якщо їм відмовили на заході, вони обов'язково будуть вкладатися в, що? в мінськ? Запад можно поблагодарить за те меры, которые они вводят в отношении Беларуси и России. Вот прекрасная новость. 15 июля вводится запрет Финляндии на покупку недвижимости гражданами Беларуси и России. Отлично! Запретите везде на Западе это делать, чтобы мы не покупали у вас ничего. Чтобы белорусские бизнесмены, российские бизнесмены вкладывали деньги здесь, в Беларуси и России. И вы делаете это. Я вспоминаю там 90-е и 2000-е годы после развала СССР. Каждый бизнесмен почти мечтал там что-то у вас купить. Деньги вкладывать у вас. Отлично, что вы это все запрещаете. Чтобы больше вы не жили за счет белорусов и россиян. Живите за свой счет. А наші бізнесмени повинні вкладывать і розвивати наші регіони в Білорусі і Росії. Поэтому за це рішення Фінляндії можна сказати спасибо. І щоб ви знали, не тільки ми з вами сміємося із наших ворогів з Російської Федерації. Он казахи побачили трамвай із 90-х в Омську і прийшли просто в шоковий шок. Розбитий понівечений повністю ну старий, ну що ти скажеш з 90-х років трамвай, казахи кажуть, це що Росія них що, отакий транспорт, як це можливо, це ж портал в минуле. Казахи сучі з цього не знають, що Путін в цілому хоче повернутися в радянський союз і дуже тужить за 90-ми. Але з іншого боку, телебачення розповідає про те, що Російська Федерація багата заможна все в неї є. А з іншого боку, люди приїхали і побачили. Что такое, например, Омск? ё -моё. Это, короче... Город Омск. Это Россия. Это Россия, детка. У них вот здесь вот такой транспорт есть. Называется... Трамвай, да? Троллейбус, троллейбус, а? Трамвай, да? Я один раз в вот год приезжаю к ним отдыхать. Хорошо? Ё-моё, оно тх -тх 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 ездит, вот так ездит. Тх -тх -тх, смотри. Понятно. Да? Приятно, да? Сегодня вот. Проезд сколько стоит здесь? Дешевле или дороже? 5. Тоже везде 45, да? Это сколько в тенге? 40... А, а так дороже, да? Нет, карты дешевле, а наличие дороже. Прикиньте, в 90-е. Смотрели, да? 90-е, когда вот. У них такой есть еще. Вот 90-е. Я из-за этого здесь люблю кататься на этой вот. Блин, тема, да? 45 тенге. Ой, 45 рублей. Я Дома. Я от души хотел косить Да, мы слышали, один с раз можно. Больше не надо. Да. Дайте что мало. Даже поплакать здесь, что ли, нельзя? Давай, первый раз такой. Я останусь здесь, в России. Останусь я здесь. И не приеду к вам. Поняли, да? І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Обов'язково підписуйтесь на youtube канал Курбанова Лайф. Коментуйте, почути і побачити. І звісно, пам'ятайте, що ви можете легенько підтримати роботу всієї команди youtube канал Курбанова Лайф. Шукайте реквізити в описі до нашого випуску або ставайте спонсором youtube каналу Курбанова Лайф. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі!